горит костер, да? Да. Вот решили сегодня у нас праздник семейный. 17 лет, как мы женаты с женой. Отмечаем его на чужбине. Жарим окурочка на сраной радице. Вот так бывает в жизни. Берегите себя, своих близких и цените ваши дома. Да. Никто не думал, что 17-летие мы будем встречать, жаря окурочка на радице. Ну, мы не падаем духом. Дай Бог, будет все хорошо. Ну и у вас тоже.